когда крайне тяжелые больные уходят отсюда на своих ногах. Это очень приятно. Я Коваленко Александр, врач-анестезиолог многопрофильной больницы интенсивного лечения города Константиновки. Сейчас я вам расскажу, как работает ковидное отделение в условиях пандемии COVID-19. Рабочий день начинается с 8 часов, и в основном это дежурим сутками. Начинается с пересменки, принимаем больных, узнаем о ситуации, кто поступил, у кого какое состояние, динамика больных, переодеваемся и идем уже в грязную зону работать. Вот отсюда уже начинается условно грязная зона, это второй этаж, туда дальше выход на третий этаж. Сейчас больные все у нас на втором этаже лежат. Вот само отделение. В каждой палате почти концентраторы, мониторы пациента, постоянный контроль за жизненно важными функциями. Обход, осмотр больных. Уже ходите нормально, задышка не появляется? Да, чуть-чуть еще есть. У меня больше здесь работа заключается в работе с тяжелыми пациентами на аппаратах искусственной вентиляции. Самый сложный и насыщенный был октябрь-ноябрь, когда было очень много поступлений. В день до 10 скорых приезжало. Было около 70 больных на одного доктора бывало. И это было очень тяжело. Не хватало, в общем, сил, но все-таки справлялись. Вся область съезжалась. Бывало, нет мест в других больницах, в других городах. Привозили сюда и Смирнограда, Дмитрово, Торецк, все ближайшие города. В ноябре было почти на 100% забито отделение. Каждая палата, в ней по несколько человек. Стараемся все-таки спасти и бороться за каждого до последнего. В середине, я думаю, у нас уже свой такой иммунитет выработался к этому, и мы более спокойно это все воспринимаем, без эмоций. Да, возможно, неизбежно, и есть еще много других людей, которым надо помочь, а не поддаваться эмоциям. Иногда, да, кажется, когда уже ни лекарства, ни машины, ни, имею в виду аппараты искусственной вентиляции, ничего не помогает, да, только вера бывало и спасала некоторых больных. Когда это все началось, конечно, кислорода не хватало. Многие, кто в этом нуждался, не получали должной кислородной поддержки. Но как-то ближе к Новому году ситуация стабилизировалась, и уже более спокойно можем принимать и тяжелых, и крайне тяжелых. Появилось много нового оборудования, постепенно много закупили всего. Палаты интенсивной терапии, оснащенные аппаратом искусственной вентиляции легких с функцией неинвазивной вентиляции, то есть можно через маску пациент в сознании, но аппарат ему помогает поддыхивать, когда легкие больного не справляются. В любой момент готовы оказать любую экстренную неотложную помощь. Если будет третья волна, сейчас отделение готово к приему больных. Около месяца-полтора назад много кислородных концентраторов привезли, около 80, то есть хватает на всех пациентов, даже не все еще занесли в грязную зону, обеспечены сейчас, наверное, процентов на 100, но сейчас мало людей, поэтому хватает всем. Динамика снизилась, то есть если раньше было там по 5, по 6 поступлений в день, то и по 10, то сейчас даже такое бывает, что целые сутки нет новых поступлений. Через сутки по 1-2 по тому же ковиду лечения. Часто обновляются протоколы, меняются методы лечения. Да, хорошо, да, и пульс нормальный, давление у вас хорошее. Проводятся новые исследования и подбираются более лучшие препараты для конкретных больных с конкретным течением заболевания. Под каждого надо подстраиваться, потому что сюда поступают с ковидом, но у них много сопутствующих патологий бывает. И надо лечить не только ковид, от которого сейчас такового лечения нету. Поддерживание и симптоматическая терапия. У них много еще своих заболеваний. Тоже этому всему надо уделить внимание. По возрасту старше 27 все. Был один пациент 26 лет. Это как бы самый молодой. В основном все это за 40, 37, и выше туда. Много было пожилых, конечно, за 70.
Переболел в ноябре, как таковых симптомов и не было. 2-3 дня тяжелое состояние было, ну, так сказать, сам дома отлежался, отлечился. Много работников тоже попереболели. Более легкое перенесли или средней тяжести. Сдаем на те же антитела, наличие, чтобы не заражать близких, окружающих, родных. Не то чтобы дистанцироваться прям, просто усилить меры безопасности, но маски, респираторы и дистанцию. То есть лишний раз в гости не ходить. Карантин, возможно, и нужен, потому что все равно массовые скопления людей, потом они болеют. И это приводит к очень печальным последствиям. Попадая в это отделение, они все прекрасно видели, что происходит и что все это правда, все это есть. И чем это все заканчивается. Но мы сейчас все снимете, пускай посмотрят, как все происходит в отделении. И глянут статистику, сколько людей погибло за все это время. И какие последствия отдаленные идут, постковидные осложнения. Когда крайне тяжелые больные уходят отсюда на своих ногах. Это очень приятно и мотивирует, когда людей сюда приносят в бессознательном состоянии, тяжелых, умирающих. Проходит 2-3 недели, и они уже на своих ногах, довольные, уходят домой.